Ничего не поделаешь. Кончилось лето, да и осень недолго кружила листвой, а теперь город слепнет от белого цвета. Снег хрустит под ногами и пахнет зимой. Пусть еще не декабрь, но вряд ли вернется неуютная сырость осенних дождей, и замерзшее солнце вот-вот разобьется на комочки пушистых смешных снегирей. Ты их тоже увидишь в стеклянных узорах, что рисуют на окнах твоих холода. Будет вечер дремать на задернутых шторах, будут падать снежинки в ладонь ноября. А в субботу, наверное, не выйти из дома. Поздравления, подарки, много гостей. Золотая цепочка и знак Скорпиона будут очень смотреться на шее твоей. И не поздно опять начинать все сначала. Впереди столько лет и нечаянных встреч. Загадай в этот день все, о чем ты мечтал. Не проси только то, что не сможешь сберечь. Я тоже поздравлю тебя с днем рождения. Может, ветер слова донесет до тебя недописанной строчкой из стихотворения или теплым дыханием из ноября. Но на то и зима, чтобы сердце остыло. Даже если кольнет, ни о чем не жалей. Я прошу лишь о том, чтобы ты не забыла покормить в день рождения моих снегирей.